Ну что, всем привет, друзья, гостям, подписчикам канала. Вы на канале Тест Авто. Кто еще не подписан, обязательно подпишитесь. Сегодня замечательный денек, солнечный. Прям душа радуется. Весна на улице. Дороги уже почти подсохли. Как видим, я переобул, уже поставил тапочки штатные. Надо сейчас ездить, машинку помыть. А то немножко грязные дороги, как говорится, уже подсохли. Можно и привести машину в порядок. Пару дней назад мыл, но, как видим, она уже опять вся грязная. В общем, сегодня ролик у нас будет о том, как удалить скрип ручек дверей. Как многие знают, так, музыку на паузу сейчас поставлю, что у нас вот эти вот ручки издают, ну, такой вот скрип, да. У нас есть 3 пациента, 3 ручки. Поэтому используем несколько способов, выявим один из лучших, а какой именно, узнаете чуть позже. Ладно, сейчас погнали на мойку, помоем машинку, а потом продолжим. Так, ну что, друзья, в общем, на мойке там пока все занято. Хотел съездить в магазин, пока купить моделина, но тут тоже выходной, сегодня воскресенье. У меня как бы битопласта есть, но думаю, этого хватит на опыт. Думал еще сделать с моделином, ну ладно, сделаем тогда с битопластом. А остальные способы узнаете дальше. Так, ну что, друзья, приступим. В общем, самый быстрый и легкий способ — это использовать силикон. Кто-то использует там ВД-40, и типа звук, этот скрип проходит. Ну, давайте снимем ручку. Так, ручку мы сняли. Я так понимаю, надо пробрызгать вот эти вот все соединения. Так, вот я не хочу, чтобы на карту попадал силикон. Поэтому побрызгаю саму ручку, которая надевается, вот эта вот верхняя часть. Думаю, достаточно. Так, она вся жирная. Промазал обильно. Ну, как бы да. Как бы лучше, но когда начинаешь на скручивание ее делать, крутить как бы эту ручку, то щелчки и скрипы все равно остались. Ну, отчетливо слышно. Значит, этот способ не действует. Так, сейчас я сниму эту ручку, вытру ее и потом продолжим. Так, следующий способ — это не менее
простой и доступный. Это использование целлофана. В общем, все эти способы я как бы на просторах интернета нашел. Сейчас прокладываем вот так вот целлофан. Сейчас давайте я пока на паузу поставлю, прилеплю это все дело и потом включусь. Так, ну все, целлофан я туда проложил. Просто получается целлофановый мешочек разрезал вдоль, чтобы он стал длинный. И таким способом его заделал. Ну давайте попробуем. Знаете, вот этот вот способ действует. Никаких скрипов нету. Вот только рука скрипит по пластмассу. А так вот. Пытаюсь я ее сдавить. И ни единого щелчка, ни скрипа нету. Ну да, этот способ имеет быть, да. Потом этот целлофан надо аккуратно обрезать, типа, и все будет достойно. Сейчас попробую его обрезать аккуратно. Получится это или нет. Ну, в принципе, вот так вот отрывается. Ну-ка. Но я не представляю только, как это все потом аккуратно убрать, чтобы не было ничего видно. Ладно, допустим, вот так, да. Ну так вот ручка точно не скрипит. Даже не ожидал. Занимает это несколько секунд, в общем. Результат достойный. В общем, друзья, если заморочиться изначально, я так подумал, что когда еще целлофан весь закреплен, аккуратно пройти лезвием каким-нибудь по краю, и тогда его можно будет убрать, как бы целлофан этот бесследно, да, чтобы его не было видно. Но результат достойный. Также, я думаю, можно использовать пищевую пленку. Вот. Ну ладно, сейчас давайте приступим к следующему опыту. Это использование битопласта. Будет самый трудоемкий процесс. Не буду это все дело записывать на видео. Покажу потом, где, как приклеил, и продолжим с вами. Так, ну в общем, вот я проложил битопласт. Тонкую полоску по вот этому, как говорится, вдоль всей ручки. Вот тут вот как клепка какая-то, типа направляйки. На нее тоже налепил, чтобы она тоже не скрипела. И также вот на вот этих вот фиксаторах тоже вот такими маленькими кусочками налепил. Сейчас давайте все это дело вставим и посмотрим, какой будет эффект. Встает она туго. Так, ну все, вроде везде защелкнулось. Так, вот единственный минус. Похоже, это все неаккуратно сделал. Немножко тут местами видно битопласт выглядывает по шву. Ну и результат достойный.
В общем, это все немножко надо будет доработать, убрать лишнее. Вот. Но скрип исчезает. Не знаю, как это все. Сейчас попробую убрать, потом покажу конечный результат, как получилось. Чтобы не занимать ваше время. Так, друзья, ну в общем, вот конечный результат. Вот этот вот шов можно прочистить, я так подумал, зубочисткой. Но у меня на данный момент зубочистки нету. Просто хорошо потер тряпочкой. И она, как видим, это практически не видно моделина. Все четко. И также ручка перестала скрипеть. Все четко. В общем, два действующих способа. Это целлофан, да, и моделин. Вернее, битопласт. Моделин я не купил. Также, думаю, моделином можно проделать это все дело. Ну, все четко. Битопласт тоже работает. Ну все, друзья, на этом наш ролик заканчивается. Кому это видео было полезным, ставим лайк. Не забываем подписываться на канал. В общем, проклейкой моделином у меня ушло где-то на это все дело минут 5, может 7, да, чтобы убрать это все лишнее. А так вот этот вот способ мне больше всего понравился. Ладно, все, в общем, друзья, всем пока, удачи, еще увидимся.